Давайте поговорим про сосуд и воду. Я встретила человека. Его энергия, она говорила о том, что у него есть чувство сильного и твердого identity. То есть у него, он знает, кто он есть, и he's not apologetic about it. And that, to me, was something that I lacked and that I was super attracted to. So I was like obsessed. Okay, if I'm gonna be loved by this person, because, you know, it needs to be mutual in order to work out, I will be like water. He will be this vase, vessel, and I will be the water that will feed whatever mold he is in. Because I just want to be with a person. I don't know what I want. I don't know what I need. I just want to be with a person. That's all I need. And for that moment, that was who I am. And that is okay. Who I am was the person who would wanted to be whoever that person loved. And that is okay. If that is who you are, that is who you are. It's okay. Because God said, if you are someone who works a job that he hates in order to provide for their children, it's okay. That is who you are. But if you're someone who doesn't want to work in a job that they hate, just because they have to provide for every other single person in their family, that is okay, that is who you are. You decide who you are. And I was like, oh, my karmic debt is like the lonely woman. And I was like, oh my God, that makes so much sense. And I was always afraid of like, what if I'm gonna end up with this person and regret it my whole fucking life? That is not gonna happen, because you're gonna know for sure in order for you to not like be hooked on this person. You know, it's like, there is no way you can mess this up. If you want it so much, okay, you should receive it, because otherwise you just don't understand. It's okay. You don't have to worry about it so much. You don't have to worry about, oh, but what is gonna happen if I like marry the wrong person? If you married them and you somehow realized that it didn't work out, it means that you didn't get it. You didn't get it until now. Now you get it, and now you can move on. It's like, it's okay no matter what way. It's like, stop being so afraid of making a mistake, because life is not about being perfect, because God is about being perfect. You're human. You're here to elevate your mindset, you know, to be God, but also human. But like, that is a whole another fucking level. The most important feeling you can ever have is feeling self-sufficient. And you know the phrase of God literally said, ты должен быть с человеком не потому, что он дополняет тебя, а потому, что он соединяется с твоей самодостаточностью. То есть ты самодостаточный, этот человек самодостаточный, и вы вместе сама самодостаточность. То есть вы вместе. Вы и так целые, но вместе так вы вообще бомба. Вы просто разорвете этот мир. Потому что если один человек не самодостаточный в любом плане, в финансовом, в эмоциональном, еще в каком-то, другой человек самодостаточный, они в какое-то время брейкапнутся, потому что энергии не совпадают, потому что этому человеку будет скучно с этим человеком. А если человек не самодостаточный, и этот человек не самодостаточный, то они могут быть вместе, потому что они питаются не самодостаточностью друг друга. То есть одна травма притянула другую травму, и вот вместе они невротики. И вместе они до конца жизни, потому что they're bonded with their own trauma. И как жертва и тиран притянулись, они всегда вместе, они ручка за руку. Это, ну, типа, это их путь, их опыт, и окей. А есть, когда один самодостаточный, другой самодостаточный, они вообще независимы ни финансово, ни эмоционально, они абсолютно счастливы, но вместе они еще счастливее. Ну, это вот просто идеально, it's the relationship. И я поняла, что я думала, что я готова к отношениям, но я не готова. Понимаете, когда мне было 15 лет, я думала, что я готова к отношениям, но сейчас мне 21, я знаю, что я не готова к отношениям, потому что я еще не достигла того уровня самодостаточности, который требуется для формирования тех отношений, о которых я мечтаю. В любом случае, я буду чувствовать себя очень уязвимо и очень плохо. Вы понимаете, парадокс в том, что в 15 лет я чувствовала себя, вот я такая готовая, а в 21 я чувствую, что я не готова. То есть вы понимаете, да? Должно быть наоборот, но все наоборот. Сейчас я смотрю на это здоровым взглядом. Я смотрю на это взрослым взглядом. Не через розовые очки, как я раньше смотрела, которые разбились в дребезги и оставили меня просто абсолютно поломанной.
I had to go through that in order to understand that you cannot build a healthy relationship without being self-sufficient first. And и без вот этой внутренней опоры, о которой я сейчас буду говорить, невозможно построить здоровые отношения. Я поняла, что в отношениях, в которых я была несколько лет назад, то есть это были не официальные отношения, а просто типа, я поняла, что у меня абсолютно не было этой внутренней опоры. У меня абсолютно не было своих стандартов, своих требований, своих каких-то видений, мировоззрений, каких-то там... У меня не было вообще ничего своего. То есть я просто была готова на все, лишь бы этот человек хотел быть со мной. Это ненормально. Да, я бы хотела, чтобы какой-то человек видел во мне столько ценностей, как и я. То есть я бы хотела, чтобы ко мне в будущем обращались так же, как и я к тому человеку. То есть я бы, да, я бы этого хотела, потому что это было бы очень приятно. Но я бы не хотела, чтобы, если вдруг я там его покину, я бы не хотела, чтобы это сломало его. Я бы хотела, чтобы у него была своя внутренняя опора. Я поняла, что, типа, ты можешь любить кого угодно, и это нормально любить кого-то. Да, это нормально. Но дело в том, что... А ты сможешь be okay with the fact that they moved on? То есть ты сможешь быть наедине с собой, нормально к этому относиться? Или ты сразу начнешь чувствовать себя жертвой? То есть в этом вся загвоздка была. Не в том, что мне понравился какой-то мальчик. Типа, это нормально. Это то, через что проходит каждый человек в этой жизни. Проблема была не в том, что он мне понравился, а в том, что у меня абсолютно не было понимания того, кто я есть, что мне нужно, какой человек мне нужен. Какой человек мне нужен для того, чтобы нормально построить с ним жизнь? У меня не было вообще представления, и я и не хотела представления. Мне просто нужен был этот человек, и все, что он скажет, вот так и будет. То есть у меня не было абсолютно никакого identity, то есть у меня не было себя. Он обесценил мои чувства. И я даже в какой-то момент ненавидела его. Но я не смотрела на тот факт, что я сама обесценивала свои чувства на протяжении... годов, на протяжении многих лет я обесценивала свои чувства и прятала их под ковер, сказала, что они не нужны и не важны, и вообще я делала то, что сделал он, но почему-то на него я обижаюсь, а типа, а на себя? И тогда я подумала, да, теперь я ненавижу и его, и себя, и вообще все на свете. То есть я уже все ненавижу. Но на самом деле нужно и его любить, и себя любить, и все на свете любить. И потому что все и есть любовь. То есть выражение «все есть любовь» — это очень философское и очень глубокое выражение, которое не всем дано понять. И я сейчас говорю о том, как понять это выражение. То есть если бы не было этого человека, то я бы все это не поняла сейчас. Я бы сейчас не взрастила эту внутреннюю опору, я бы не могла видеть... разницу между тем человеком, между той мной, которая имеет внутреннюю опору, и той мной, которая не имеет внутреннюю опору.